Испытываем каминную топку производителя Nordflam, модель Labreuse. Получили мы тут немножко угольков, перевели топку в режим тления. Сейчас добавим кислорода. Вот такая красота у нас. Данный камин выполнен на основе каркаса из направляющих, обшитый огнестойким гипсокартоном, и отделан декоративным камнем. В камине установлен дымоход отечественного производителя Сварог. Преимуществом облицовок из гипсокартона является произвольная форма. Можно реализовать арки, ниши, подровницы и многое другое, на что способна ваша фантазия. А также стоит отметить большой выбор отделочных материалов для фасада камина. Такие камины легко монтируются, имеют небольшой вес и не требуют усиления пола. Кстати, это особенно актуально для тех, у кого винтовые сваи. Неоспоримый плюс, конечно же, цена. Это дешевле, чем готовая облицовка. Также можно сделать облицовку под любую топку, будь то угловая, туннельная, сквозная, с подъемным механизмом и разных серий. Единственный недостаток – такая облицовка не имеет теплонакопительного эффекта.